Как бы ни маскировался демон, является даже ангелом светлым, и даже самим Господом. Смятение души происходит все равно. Душа слышит человек убийцу, и состояние души смятение. Это как бы не было красиво, душа все равно слышит. Если это есть, то знайте, что это демонические силы, прикрытые видом благочестия. Если он явится в том виде, какой он есть, люди в ужасе побегут от него.